Утро в небольшом загородном поместье, затерянном среди буйной растительности, на стыке цивилизации и диких джунглей, начиналось как обычно. Солнце едва показалось из-за горизонта, окрашивая небо в нежно-розовые и золотистые тона. Воздух был прохладным и чистым, наполненным ароматами влажной травы, утренней росы и распускающихся цветов. В этой умиротворяющей тишине лишь легкий шелест листвы да далекое пение птиц нарушали покой. Казалось, мир вокруг погружен в идеальную гармонию, и ничто не способно разрушить этот хрупкий утренний уют. Для крупного черного лабрадора по кличке Рокки это время суток было самым любимым. Проснувшись раньше всех в доме, он не спеша вышел на свою ежедневную утреннюю прогулку. Рокки был не просто домашним любимцем. Он чувствовал себя полноправным хозяином этой территории, верным стражем, охраняющим покой своей человеческой семьи. Его лоснящаяся черная шерсть поблескивала в первых лучах солнца, а мощные лапы уверенно ступали по аккуратно подстриженному зеленому газону. Хозяева взяли его еще крошечным щенком, и с тех пор Рокки вырос в сильного, уверенного в себе пса. В его характере удивительным образом сочетались доброта к своим и бдительность к любым чужакам. Он обошел сад, проверил дальние уголки забора, обнюхал садовые стулья и столы, стоявшие на террасе. Каждый куст, каждый камень на этой территории были ему знакомы. Рокки уловил привычные запахи: ночной след мелкого грызуна, аромат цветов, свежесть скошенной травы. Все было спокойно. Обычное, безопасное утро, каких были сотни до этого. Рокки, дружелюбно виляя хвостом, направился обратно к дому, собираясь устроиться на пороге и дождаться, пока проснутся хозяева. Он поднялся по бетонному пандусу к входной двери, повернулся к ней спиной и замер, терпеливо ожидая привычного щелчка замка и шагов любимого человека. Он был абсолютно расслаблен, подставив морду прохладному утреннему ветерку и не подозревая, что из глубины густых зарослей за каждым его движением уже несколько минут следили чьи-то холодные, расчетливые и очень голодные глаза. Дикая кошка, крупный мускулистый ягуар, бесшумно кралась вдоль забора, скрываясь в плотной тени декоративных кустов. Засушливый сезон в джунглях сделал добычу редкой, и голод все чаще гнал хищника ближе к человеческому жилью, где можно было поживиться легкой дичью. Запах крупной собаки стал для дикого зверя идеальной мишенью. Ягуар двигался с пугающей бесшумностью, его пятнистая шкура идеально сливалась с игрой света и тени под деревьями. Заметив, что Рокки отвернулся к двери и полностью потерял бдительность, ягуар понял — это идеальный момент для нападения. Он замер, оценивая расстояние. Между ним и собакой оставалось всего несколько метров открытого пространства террасы. Хищник двигался с поразительной грацией. Каждое движение его тяжелого, но гибкого тела было выверено до миллиметра. Он проскользнул мимо столов, пригнулся за большими цветочными горшками и сжался, словно мощная стальная пружина. Времени на раздумье не было. Хищный инстинкт требовал немедленного действия. Ягуар оттолкнулся от земли и совершил молниеносный сокрушительный прыжок. Все произошло в доли секунды. Рокки даже не успел обернуться на легкий, почти неуловимый шорох когтей по бетону, как огромная кошка обрушилась на него сверху всей своей массой. Мощный удар сбил лабрадора с ног, лишив ориентации в пространстве. Острые, как бритва, когти вонзились в черную шерсть, а зубы хищника мгновенно сомкнулись на шее собаки, пытаясь провести свой коронный смертельный захват. Рокки оказался прижат к полу террасы, практически лишенный возможности дышать и защищаться. Ситуация развивалась по худшему сценарию дикой природы. Любая другая собака на его месте впала бы в панику, заскулила от боли или мгновенно сдалась под весом превосходящего по силе и свирепости противника.
Ягуар был тяжелее, его челюсти обладали страшной разрушительной силой, и хватка хищника становилась все крепче. Секунды текли, а положение выглядело безнадежным. Казалось, дни отважного пса сочтены, и джунгли заберут свою дань прямо на пороге человеческого дома. Но в жилах Рокки текла кровь настоящих бойцов, преданных своей семье до последнего вздоха. Вместо того, чтобы поддаться первобытному страху перед лицом лесного палача, пес ощутил прилив чистой, первородной ярости. Теряя силы от удушья и чувствуя, как когти врага разрывают кожу, лабрадор начал отчаянно и яростно извиваться. Он задействовал всю массу своего тренированного тела, каждый мускул лап и спины. Рокки понимал, что если он останется лежать, то уже никогда не встанет. Собрав последние остатки энергии в один мощный импульс, Рокки сделал резкий рывок в сторону, уперся задними лапами в шероховатый бетонный пол и буквально сбросил тяжелого хищника с себя, вырвав шею из смертоносного капкана челюстей. Ошарашенный таким яростным, неистовым сопротивлением, ягуар на секунду потерял равновесие и отлетел назад, тяжело дыша. Эта единственная секунда решила все. Дикая кошка, привыкшая к покорной легкой добыче, которая замирает от ужаса, столкнулась с противником совсем иного рода. Ягуар осознал, что этот домашний пес не собирается умирать и готов драться за свою жизнь и свою территорию до самого конца. Поняв, что фактор внезапности полностью утерян, а вместо легкого завтрака его ждет жестокая драка не на жизнь, а на смерть, пятнистый хищник дрогнул. Переоценив свои силы, ягуар развернулся и бросился на утек, стремясь как можно скорее скрыться в спасительной зелени леса. Но Рокки не собирался просто так отпускать коварного обидчика, посмевшего напасть на него со спины. Адреналин бурлил в его крови, заглушая боль от полученных ран. Как только хищник отступил, черный лабрадор мгновенно вскочил на лапы и с яростным, оглушительным лаем, который эхом разнесся по всей округе, бросился в погоню. Это был не просто лай. Это был рев победителя, защищающего свой дом. Пес гнал опасного зверя прочь со двора, заставляя его в панике спасаться бегством через те самые кусты и клумбы, из которых тот так скрытно выполз минуту назад. Грохот борьбы, летящие во все стороны садовые аксессуары и яростный, непрекращающийся лай, наконец, разбудили хозяйку дома. Спросонья, не понимая, что происходит, женщина накинула халат и подбежала к окну, а затем в ужасе выбежала на террасу. Перед ее глазами развернулась картина, от которой кровь стыла в жилах. Ее любимый, всегда такой добродушный Рокки, преследовал огромного мускулистого ягуара у самых ворот поместья. Зверь улепетывал так быстро, как только мог, а лабрадор наступал ему на пятки, готовый снова вцепиться в пятнистую шкуру. Испугавшись, что за пределами безопасного двора, в густых зарослях, ягуар может заманить собаку в ловушку или позвать на помощь других хищников, хозяйка изо всех сил закричала, призывая пса вернуться. Ее голос дрожал от страха и волнения. Рокки, услышав знакомый и такой дорогой для него голос, проявил невероятную выдержку и железную дисциплину. Он резко затормозил у самой границы участка, подняв тучу пыли. Пес в последний раз грозно и глубоко рыкнул вслед убегающему в чащу джунглей хищнику, давая понять, что возвращаться сюда не стоит, и повернул обратно к крыльцу. Женщина, едва сдерживая слезы, быстро завела тяжело дышащего, взъерошенного, но гордого пса в дом и надежно заперла все двери и тяжелые въездные ворота. Она опустилась на колени перед своим защитником, осматривая его раны. Несмотря на то, что нападение было невероятно жестоким, внезапным и коварным, Рокки отделался на удивление легко. Плотная шерсть и мощная мускулатура спасли его от глубоких повреждений.
На теле остались лишь испуг, несколько царапин и ссадин, которые хозяйка тут же обработала. Эта ночь и утро навсегда изменили жизнь в поместье. Хозяева установили дополнительные системы безопасности, укрепили забор и больше никогда не оставляли питомца на улице без присмотра в предрассветные часы. Но самое главное, они поняли, какое сокровище живет рядом с ними. Рокки стал настоящим героем всей округи, местной легендой. Сам же отважный пес, благодаря своей невероятной смелости, силе духа и молниеносной реакции, быстро восстановился от пережитого стресса. Его раны зажили, а в глазах появилось еще больше уверенности и мудрости. Он продолжил нести свою верную и преданную службу, чутко вслушиваясь в шорохи ночного леса и твердо зная, что пока он на посту, его любимой семье ничего не угрожает.